Тот тест, с которого все началось, был очень простой, что вот Россия и Украина строили эту империю вместе. Я вообще категорически отвергаю определение себя как противостояние. И, и судьбу дали... Шевченко, который просто 20 лет провел в солдатчине. Ну слушайте, ну, ну я кто? Я, я не образованная имперка, как тут вот это самое пишут. Не, не. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. А це спецвипуск, який присвячений моєму емоційному і неймовірному сприйняттю нещодавнього ефіру, який відбувався на youtube каналі Марка Фєгіна. Марк запросив до себе у гості Юлію Латиніну і Віталія Портнікова. Це була ще та битва за я вам розкажу в деталях, що найбільше мене вразило. Ви ж не забувайте тим часом обов'язково лишити вподобайку цьому випуску і підписатися на youtube канал Курбанова Лайф. Яка головна біда більшості російських опозиціонерів і псевдоопозиціонерів навіть на відстані від батьківщини, якщо вони поїхали кудись за кордон? Вони все ще інфіковані вірусом імперськості. Так вони, звісно, на словах і на діях проти війни, але вони геть не проти. Окупації або хочуть все одно бачити Росію великою, саме тому вони, як правило, відмовляються бачити майбутню Росію в інших кордонах. Вони хочуть зберегти все, як є, як і зберегти ядерне озброєння. Для них абсолютне дикунство наша деколонізація, тобто декомунізація. Вони не розуміють, чому ми відмовляємося від старих радянських назв, чому ми займаємося ліквідацією пам'яток. Вони не розділяють нашого ставлення до Булгаково та Гоголя. Вони не розуміють значення нашої церкви для нас і тим паче, звісно ж, мови. Вони все одно одні мінімум нагадують про спільність наших кордонів, а отже, вважають, що у майбутньому в нас буде світле співіснування. Інші обов'язково розповідають про один народ і родичів, які живуть як в Росії, так і в Україні. Україна суверенна. Читай геть інша країна. Або васал апендекс та окраїна Росії приблизно так я могла би охарактеризувати спір, якому свій час присвятили відомі журналісти і блогери, і чому ми сьогодні присвячуємо свій час? Одну позицію займає український журналіст Віталій Портніков і, звісно, геть іншу Вілікаро Юлія Латиніна. Що можуть зробити пропагандисти, для того, щоб побідіть? Ну, грубо говоря, каждому российскому солдату перед отправкой на фронт в Украину, там военный билет вложить в фото жены Иванова на яхте в кабриолете, показать дворец Путина и сказать, слушай, ты убиваешь твоего брата. Ты Каин, у тебя есть брат в Украине? Ну, если не брат, то тетка. Пол страны родственники, четверть страны родственники, хорошо. Если не тетка, то двоюродная тетка. Это гражданская война. И вообще, у тебя интенданты обворовали, все украли, чтобы ты убивал брата. Вот посмотри, вот Пугачев, вот Галкин, вот такой Вот твои кумиры, все они против войны. Это нужда твоим начальникам война нужна, чтобы сделать россиян рабами. Они у тебя крадут деньги, они крадут у тебя жизнь, они убивают твоих братьев. Ну, и, собственно, когда вместо этого, я понимаю, да, единство нации, военная пропаганда, да, но. Когда вместо этого пропаганда начала говорить, что россияне генетические рабы, а украинцы светлые эльфы, и вот они все генетические имперцы, то это привело прежде всего к тому, что сейчас не будем даже обсуждать другие вещи, что это не очень понравилось для начала Западу, потому что Украина очень сильно зависит от Запада. Ну и если речь идет о борьбе демократии с диктатурой, то ответ, конечно, давайте дадим демократии все, что можно, чтобы победить диктатуру, чтобы была Южная и Северная Корея, чтобы Северная Корея поняла, чего она лишилась, чтобы была ГДРФРГ. А если границы 91-го года, но вот в Крыму живут генетические имперцы, но не будет Запад давать оружие, чтобы светлые эльфы выгнали оттуда генетических имперцев. А и, собственно, если возвращаться от этого действительно вот к империи, то тест, с которого все началось, был очень простой, что вот Россия и Украина строили эту империю вместе. Вам теж цікаво, якими аргументами послуговується Юлія Латиніна, коли говорить про те, під що саме нам дають озброєння західні партнери, Під те, щоб нищити імперсько налаштоване населення, навіть півострова Крим тимчасово окуповано, чи Ні, Ні, це її власне бачення. А відтак знаєте, як кажуть Гарбатова виправить тільки могила. Ця приказка ідеально пасує до Росії росіян, тільки мертвий імперець більше не буде нам розповідати про братні народи. Де всю, геть всю нашу історію відпанування Росії у будь-якому її вимірі, імперії, Союзу, Федерації вони нас нищили, вбивали, морили голодом, забороняли мову та культуру. Цей братом хіба що мертвим? тож тепер настав наш час нищити їх. Горічні відвергаю определення себе як пропагандист Я журналіст. Я считаю, что я должен объективно смотреть на события и на историю. И я не считаю, что войны и прочие катаклизмы должны каким-то образом влиять на мою позицию. И я не считаю, что я должен лгать российскому оккупанту на украинской земле и говорить ему, что он пришел к братьям, если он никакого отношения к этим людям не имеет. И родственные его связи связаны исключительно с тем, что империя перемешивала народы, и какое-то количество выходцев с украинских земель, которые решили принять российскую идентичность и российский имперский взгляд на мир, переселились на чужую территорию. Эти люди не были, не будут братьями украинцев, просто потому что они сделали другой исторический выбор. Так что я не считаю, что то, что я говорю, обусловлено войной, и что я должен придерживаться пропагандистских нарративов в общении с любой аудиторией. Я и своим соотечественникам никогда не рассказываю красивых сказок, которыми кормят их действительно профессиональные пропагандисты и проходимцы, многие из которых вам хорошо известны, и у обоих из вас, можно сказать, заслужили популярность в эфирах, прежде всего, у русскоязычной аудитории. Это, кстати, тоже большая проблема имперского наследства, что вы до сих пор воспринимаете наше информационное пространство, украиноязычное по сути, через призму русскоязычного контента, крайне незначительного в нашем информационном мире. Первый момент. Второй момент. Я категорически возражаю против самого этого вечного нарратива путинского об украинцах, которые имели блокирующий пакет. И об этом равном партнерстве в строительстве Российской империи. Это ложь. Потому что действительно участвовать в строительстве Российской империи могли только те люди украинского этнического происхождения, которые отказывались от собственной идентичности и принимали чужую, московскую, условно говоря, а затем русскую национальную идентичность. А те украинцы, которые не были готовы к подобным действием всегда были врагами этой империи, всегда ею преследовались и презирались. И, собственно, опять-таки, это не только к украинцам относится. Мы с вами знаем большое количество людей еврейского происхождения, которые были готовы прислуживать этой империи. Те люди, о которых писал Галич, не шейте вы евреи или евреи, не ходить вам в камергерах евреи, а те евреи, которые хотели быть евреями, они всегда были врагами этой империи, они всегда ею презирались и уничтожались. навіть коли вони готові були встроитися в якусь систему. А знаєте, якщо дуже по-простому, визначити імперсія чи не імперсія? ну, якщо це не представник нашого народу, а будь-який російський журналіст, блогер як завгодно. Він буде безкінечно говорити про наші справи. Ця розмова між Портніковим та Латиніною вони ж теж здебільшого говорили про нас, про те, як нам жити, як себе вести, як вести війну замість того, щоб Латиніна, наприклад, говорила про життя в Росії. Вона дуже любить порпатися в деталях нашої мобілізації, нашої корупції, нашої влади. Все вона викручує кишки назовні винятково українському питанні. Хоча повертаючись до того, про що говорив Портніков, про виживання під пануванням брата Росії. Українські митці, видавці, письменники всі, всі попередні часи мали або буквально пожертвувати своїм життям, щоб лишитись українцями, як хвильовий, як підмогильний, куліш, плужник, зеров, Драйхмара та ще з десяток імен із розстріляного відродження. Або треба було просто в собі подавити, вичавити все українське. І як цікаво, Саме це і саме зараз відбувається на всіх окупованих українських територіях. Ти маєш віддати, відмовитись буквально від усього. Спочатку український паспорт рахує громадянство та походження, а потім відмови від переконань абсолютно від всього. Тільки так і більше ніяк можна вижити під Росією. даже дальше были абсолютно катастрофические вещи, потому что ему не разрешали занять кафедру во Львове, которой он был, безусловно, достоин. А ему... А, вот он трижды баллотировался в парламент, и там был ну, какой-то ужас. Там вот реально польский помещик палками избивал тех людей, которые могли проголосовать за Ивана Франко. А, а когда Франко умер, он умер, в общем, да, надо помнить, что он вынужден был зарабатывать на жизнь тем, что он писал в немецких газетах, в польских и в газетах. В польских газетах, да. Да, в конце и концов, он написал в какой-то немецкой газете статью о том, что Иван Мицкевич воспевает предательство, и все они поляки, это их национальный добродетель-предатель. Простите, а, да. что я сказала, Иван Мицкевич, а, да. какой ужас. Бедный Вот вам самой не смешно, что вы говорите? Вы сравниваете тяжелую судьбу Франко, которого три раза не избрали в парламент, действительно, из-за польско-украинского противостояния. Церкви. И, и судьбу дали... Шевченко, который просто 20 лет провел в солдатчине вернулся а... больным и, нищ... и полумертвым и умер через несколько я лет. Я не сравниваю, сравнивали вы и сделали несколько ошибок. и Мне кажется важно напомнить, что все тоже было не так розово, хотя действительно я более того, понимаете, вот это очень интересный момент, когда рождается национальная идентичность, потому что если действительно говорить об истории, вот скажите вот просто, а Яков Головацкий предатель украинского народа? мы говорим о поднятии национальной идентичности, оно в любом случае связано с весной народа, и с тем, когда современные нации себя осознали за современными нациями. И как не этот спортниковый мик и подкреслю, что найкраще, что удалось российским котам, это перетворить нас, наших попередников, много-багато много поколений на нацию с комплексом меньшей Де вишиванка до 14-го року це село, де українська мова це калхоз. А хто наші кумири, наша музика, кіно? Ми все споживали вороже. Бо російське класне, а наше ні. Нас переконали, що вони це перший сорт, а ми, ми другий. Це ж вони старші, а ми молодші. Вони панують, а не ми. Допоки не розпочалась сучасна визвольна війна, де кров'ю. Кров'ю і життя ми харкаємо нашу свободу. Якщо хочете, краще вже бути сиротою, аніж із таким родичем, як Росія. Доволі цікава історія Русська православна церква, яка вважала священників, вихадів з України українцями і всячески з ними боролась. Я помню эти чудесные истории, когда избирали Алексия II патриархом, и мне говорили, кого угодно, пусть немца только бы не украинцев, а эти люди могли не считать себя никакими украинцами, они были просто русскими священниками. Им это в голову не приходило до поры до времени. А вот сами русские их вытолкали, и будущего патриарха киевского Филарета, и будущего митрополита киевского Владимира, они их вытолкали в украинцы своим пренебрежением и презрением. Они их считали украинцами, они не были их партнерами. И это тоже очень интересное история. Кстати, вот церковная история же тоже о многом говорит. Фактически все реформы русской церкви были во многом связаны со стремлением присоединить киевскую митрополию. Я всегда говорю, вы можете увидеть реальные границы украинской нации. Это отсутствие старообрядцев, потому что здесь все были новообрядцами изначально, здесь были правильно переведенные книги. Старообрядцы – это всегда русские. И это стремление сживать Украину привело к самому большому национальному кризису в истории русского народа, как вы понимаете. И, как это ни странно, черта оседлости. Вот mm -hmm. русские считали украинцев партнерами, евреев презирали и ненавидели, но считали, что их партнеры украинцы могут жить с евреями, а они сами не могут об этом пачкаться. Это еще раз говорит о том, что они думали об украинцах, и о поляках, и о литовцах, и о белорусах. Это были для них люди второго сорта, которые могут сожительствовать с людьми третьего. А они сами чистые такие все и Православний вот на всю голову з двома перстами з трьома перстами ані з євреями в одному пространстві жити не будуть. Ні. Ця розмова ще раз показала, що російська блогерка, російська журналістка Юлія Латиніна всього на всього на нашій війні, на нашій темі, і що найгірше для нас має можливість ще й впливати на думки деяких її глядачів. Латиніна, яка на старті була типу за Україну, занадто рано спалилась імперськість це її друга шкіра, під одягом її не сховаєш. Всі її обговорення із Олексієм Арестовичем про програш України вже зараз, коли нічого не відомо, пропозиція брати капітолянський мир, розповіді про те, що ми неправі, коли вважаємо росіян генетичними рабами. А мені дуже сподобалось як. Один із наших експертів пояснював, що якщо вони не раби, якщо вони в окупації, якщо вони зараз поневолені, то де супротив, де буде щось, що відбувається на українських окупованих територіях, там, де безкінечно намагаються боротися за свою свободу. Але найголовніше і дуже просто це було ясно, і після теракту в Крокусі, коли вона нас звинуватила. Найголовніше це те, що латені тупо нас не зрозуміти. Тому що її код, тому що її психологія, ментальність, воно все зашито на те, що браття на віки, одна границя, одна історія, хоча це все неправда, коли тебе насильницьки заганяють в імперію, в союз і зараз хочуть повернути території, це не про спільність, це не європейський союз, там де держави самі вирішили об'єднатися і ще й мають неймовірну широту своїх власних внутрішніх повноважень. Нам такого ніколи в житті не пропонували. Тож, допоки будуть існувати носії ну, цієї ідеї, цієї історії, братськості, спільності, в нас із вами завжди будуть проблеми. Виталий проголосовала, я думаю, Давайте. процентов 90. Давайте об этом скажем. Да, значит, чья позицию, чью позицию вы поддерживаете? Да, Юлия Латынь 5%, Виталий Портников 87%, никого 8%. Вот мы завершаем опрос, потому что ну, уже как бы хватит. И так все ясно, проголосовало почти 16 тысяч зрителей, которые участвовали в этом опросе. Ценность данного эфира, она не в процентах, не в количествах, не в просмотрах. Она в дискуссии, которую робко, может быть, неуверенно, еще начинается уже, да, еще пока в бушующей войне, где совершенно очевидны оценки и выводы. Вот, но разговоры эти, видимо, все-таки имеют свою пользу, хотя бы уже в том, что позиции разные, людей в общем настроенных благожелательно, одинаково по отношению к войне, к Путину, всему этому ужасу, тем не менее пытаются найти нечто общее, как-то сблизиться, и этот взаимный обмен комплементарный, я считаю, несмотря ни на что, он имеет ту ценность, что в дальнейшем приведет хоть к какому-то значит надежде на возобновление и продолжение этого диалога в дальнейшем. Я хочу сказать, что это наша вторая дискуссия с Юлией, Марк. Первая да. произошла, когда она была, участвовала в программе пресс-клуб, первый да. раз в своей, так сказать, журналистской жизни. Когда рейтинг. в жизни это когда, когда было? было? Когда у Киры Прошутинской ваша мама пришла вместе О, с вами, Господи, вы были это, да. Это... И мы там критиковали. Никаких времена. Я думаю, что это было лет 30 назад. Не знаю, 30 когда, нас только не лет. живут. Ваша 30. мама сказала, Такое... что вы очень способная журналистка и у вас большое будущее. Она в вас верила. Мы его тоже поверили. Не, ну... ну, слушайте, ну, слушайте, ну, ну я кто? Я, я не образованная имперка, как тут вот это самое пишут. Не, не, ну давайте, мы да, стараемся все, мир, дружбы, несмотря ни на что, я понимаю, что, конечно, тут эмоции, оценки, но мы стараемся, потому что есть предмет дискуссии, мы стараемся, чтобы люди как-то... Пытались найти общий язык, совершенно не обязательно совпадая в своих мнениях, и я призываю к тому же аудиторию. Мы, если это интересно, продолжим эти дискуссии. Но, может быть, нам надо как-то форматы более сделать более таким твердым что ли для. Я б додала хоча б воду і звісно електрошокер. Хоча все це на відстані, тому воно і не знадобиться. Тут я лишаю три крапки. Моя думка, моя позиція здається, абсолютно очевидна із того, що вище було сказано. А от я, друзі, хочу почути вас. Напишіть у коментарях, а що ви думаєте з приводу того, що продовжують підійматися теми, як нам існувати, що із спільними кордонами, історію, що таке для вас імперськість, і наскільки це загрозливо. Повний випуск, звісно, ви можете подивитися на youtube каналі Марка Фєгіна, і, можливо, загальна розмова, вся картина стане вам яснішим. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну і не слухайте. ◆